став. Я пробую что-то новое, мне заебалось играть одну и ту же музыку, блядь, это дело неблагодарное, хочется чего-нибудь нового, хочется чего-нибудь свежего, блядь, хочется идти вместе с поколением, понимаете, вместе с новыми людьми что-то делать интересное, блядь. Но я не бросаю дрэгмяут, я все делаю постепенно. Делаем новый альбом, он будет еще более пиздатым, чем первым, все будет очень круто. Поэтому обязательно чекайте, когда это все выйдет в сеть. Делайте, блядь, миллионы просмотров, и я обязательно буду выпускать вам очень много крутого разнопланового музла, как на русском, так и на английском.